В актовом зале Департамента внутренних дел области собрались руководство департамента внутренних дел, представители Министерства внутренних дел, молодые полицейские, их наставники и ветераны этой службы. Главная цель традиционного областного слета воспитание профессиональной гордостью молодых полицейских. Чувство ответственности за избранную профессию. Организовав слет молодых сотрудников, мы верим, что молодое пополнение, которое добровольно пришло к нам на работу в органы полиции, достойно продолжит профессиональные традиции старшего поколения. С честью выдержать испытания на службе будет образцом исполнения служебного долга и служебных обязанностей. И поэтому торжественное собрание и все это молодых сотрудников объявляю открытым. 22-летний Улжас Саинов год назад надел форму сотрудника полиции. После окончания Алматинской академии МВД Республики Казахстан он пришел работать следователем в Олихановский РОВД. За этот небольшой промежуток времени расследовал не один десяток уголовных дел. Сделать первые шаги на практике в этом нелегком труде ему помог наставник майор полиции Еркин Махметов. И сегодня лейтенант Саинов – один из немногих, кто удостоился на первом году службы благодарственного письма Министерства внутренних дел Республики Казахстан хочу сказать, что у нас в МВД есть начальник департамента миграционной полиции, самый лучший работник. Да. Я хочу, чтобы ты фамилию носил, не подводил. Чтобы до сих пор не было. Я горжусь, то, что я добился своей цели, поставленной в школьной мечте, поступил в учебное заведение Министерства надел погоны, получил свое первое звание. Сегодня получил благодарственное письмо от министра, это меня очень обрадовало. Всего на службу в органы внутренних дел Северо-Казахстанской области в прошлом году и с начала текущего поступило более 200 молодых офицеров и сержантов. За каждым из них закреплены наставники, которые помогают им в работе. На следе они тоже были отмечены грамотами и благодарственными письмами. Также не оставили без внимания и родителей молодых офицеров. За достойное воспитание детей им вручили подарки и грамоты от начальника ДВД. Я очень, конечно, горжусь своей дочерью и, конечно, благодарна, что меня пригласили. Она мечтала у нас со школьной скамьи, конечно, ее мечта осуществилась. И, конечно, я ей желаю, чтобы было продвижение дальше карьеры. Также участники областного слета почтили память сотрудников милиции, погибших при исполнении служебного долга. А завершилось мероприятие посещения музея ДВД и резиденции Аблайхана. Екатерина Белоусова при содействии пресс-службы областного департамента внутренних дел.